Во-первых, это популяризация гиревого спорта, это первая основная цель проведения соревнований. А во-вторых, мне кажется, что все-таки э, ну, впервые, во-первых, это проводится для дет деток воскресных школ. А, вот, а э, в здоровом теле здоровый дух, правильно. Поэтому я, я вижу, что гиревой спорт, он это древний вид спорта, правильно, то есть им занимались и все же, и, наверное, апостол Андрей Кривозанович тоже, наверное, поднимал гири, потому что не зря проводится кубок его честь. но гиревой спорт, это же, опять-таки, не только сила, это не только выносливость, это еще вера в себя, вера в, в какие-то силы, да, которые нас окружают. Поэтому я думаю, что ну, основная задача, конечно, это популяризация среди деток воскресных школ. Это... это очень хорошо. Я сегодня присутствую как три... судья информатор на, на данных соревнованиях. Вот, э... Мы хотим провести опять-таки на высшем уровне эти соревнования. И данные соревнования действительно собрали очень много деток. Несмотря на то, что сегодня погода немножко нам не позволяет, но у всех довольно-таки праздничное настроение. Поэтому я думаю, что этот турнир, этот кубок, он действительно будет фееричным. Це дуже гарна ідея, тому що гіровий спорт допомагає розвивати всі фізичні якості людини. Ось, і Для дітей це є дуже важливим. Це є дуже гарна ідея, тому що саме гривий спорт він допомагає людині розвивати таку якість як терпіння. А для христини це є. Можна сказати, основна теж риса, Ось, тому вони поєднуються між собою. І спорт допомагає людині теж би, заставити себе до чогось, понуждати, а в пасціянстві теж треба себе понуждати до якоїсь праці. Труда. Е, я багато разовий чемпіон світу серед дорослих, серед юнів, серед студентів.